Короче, поролон за 25 лет превратился в вот такую шляпу. Очень липкая штука. Будем счищать. Кто-то, наверное, спросит, как я это делаю. Берем вот такой утюжок. Так называется. Так как это уже не поролон, а каша, а утюжок, наверное, в последний путь все-таки отправится. Щетка для одежды, если никто не знает.